дорогие мои, я поздравляю вас с праздником весны. И хочу такое маленькое стихотворение шуточное прочитать. Мне на сцену цветы не бросают, и автограф не просит никто. Обо мне телезритель не знает и не возит меня на авто. Нет по жизни наград и регалий, в лютных лавках нигде не кручусь. И на отдых на Кипр и Анталию ни за что никогда не большусь. И когда я со сцены читаю, никакой надежды не льщусь, но в душе о цветах я мечтаю. Может быть, я их все же дождусь? Да. Ну и вот такое стихотворение тоже, оно недавно написано мною. Коротенькое. Живу на свете много лет, уже состариться успела. Но говорю болезням нет, мне жить еще не надоело. Куда-то хочется спешить, душа как будто не стареет. Как хорошо на свете жить, когда становишься мудрее. Ну, сейчас объясню немножко. Из-за тучки солнце показалось, прекратились нудные дожди, и в веснушках рыжих расплескались теплые весенние лучи, заиграли в лужах, заискрились, засверкали жемчугом в росе, и тюльпаны первые раскрылись в яркой, ослепительной красе, гордые нарциссы распрямились, лепестками крыльями взмахнув, словно птицы к небу устремились, сон тонов наконец махнув. Если позволите, я, как всегда, хочу прочесть стихотворение о моей малой родине, которое называется «Мои хомовники». Есть в Москве сокольники и охотный ряд. Есть мои хомовники и родной Арбат. Все здесь сердцу дорого, все ласкает взгляд. Милые хомовники, дорогой Арбат, родилась в хомовниках, здесь я и живу, и моим хомовникам я стихи пишу. Я хожу по берегу вдоль Москвы реки и смотрю на первые солнышко лучи. Здесь мосты ажурные выстроились в ряд. Милые хомовники, мой нескучный сад. Есть в Москве спокойные, тихие места. Шумные хомовники мне милей, друзья. Есть в Москве хомовники, лучше не найти, и родные дворики всех не обойти. Я люблю вас, милые, в солнечные дни, самые красивые хомовники мои. Много испытали вы в дни лихой войны, бедные хомовники, храбрые мои. Бомбы в воду падали, воздух раскален, голову не прятали вы под вой и стон. Смелые защитники гнали немца вон. Слава победителям, низкий им поклон. Помнят их сокольники, помнят их Арбат, и мои хомовники их благодарят. Пусть цветут сокольники, строится Арбат, и мои хомовники весело шумят. Еще одно маленькое объяснение. Рассветает, рассветает, разгорается заря, и перо уже гуляет у тетрадного листка. Покороче стали ночи, и длиннее стали дни, и ровнее ложатся строчки на тетрадные листки.
стало сердце чаще биться. Птицей хочется летать и в кого-нибудь влюбиться, и кого-то обожать. А коты весну почуяв, серенаду под окном замурлыкают такую, что разбудит целый дом. Расцветает, расцветает, и пора пришла вставать. Утро рано наступает. Я иду весну встречать.